Всем привет, ребята! Сейчас мы будем палить костер. Я уже его распалил. Вот он. Так. Вот вам видно костер. Я сейчас схожу за палками и ветками. Есть зажигалка. Там мой папа приехал. А, нет, то не мой папа. А, то не мой папа. Сейчас я схожу. Так, я пришел и собрал шишки. Это у нас на базе. Ого, как разгорелся с помощью шишек. Кстати, тут стул я принес с заброшки с кирпичного. Блин, наступил на телефон. Вот у меня еще одна шишка есть. Жри шишку. Шишка, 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 шишка. А вот еще шишка. Небольшая, правда. Вот так вот. Нет, тут еще запасов много, как бы. Это только первая часть. Будет несколько частей.
На этом стуле реально можно сидеть. Вот я на нем сижу. Кстати, сейчас, подождите, посмотрите пока на огонь. Так, сейчас. Ой, извините, пожалуйста. Извините. Вот, я достал спинку. Вот, я спинку оторвал. Вот она, у меня в руках. Сейчас я прикреплю. Так, сейчас я столку нормально приделаю. Кстати, я так хорошо умею залазить на деревья. На это черемха, я на нее попытаюсь залезть. Залезаем. Так, залезаем. Мне уже высоко. Так, залезаем вот сюда. Я уже привык сюда залазить. Я тут много раз залазил. Блин, плохо видно из-за дыма и плохого качества. О, как я высоко поднялся. Там Илюха живет. Если вы помните с той серии, где третья часть, как сальто мы делаем, он там был в красном. Это еще не максималка моя. Ну все, я думаю, пора слазить. Ай! Фух, слез. С одной рукой очень сложно. Я повредился. Кстати, тут здесь лестница, можно залезть на козла. Вот. А костер этим временем. Сколько можно мне еще гореть? Где шишки? Где палки? Где бревна? Еще какой-то человек стоит. Меня снимает. Сейчас я сбегаю. Принес еще. Сейчас я сбегаю, папе помогу.
Спасибо тому, кто это просмотрел. Всем спасибо. Всем пока.